сейчас в сообщества в Крыму. Те журналисты, которые остались, и те же журналисты, которые сейчас работают в пропастах, в, в, в российских изданиях. Вот, очень сложно, потому что сейчас у них основной доступ к аудитории крымской, и очень многие проблемы просто замалчиваются. В условиях, когда независимая журналистика уже не имеет такого доступа к аудитории, у нас буквально пара интернет-изданий по статистике Бигмир, только Камчан в украинском сегменте. очень многие проблемы. Начинаем от э, тех ситуаций, когда нас не пускают на заседание Совета Министров Крыма, не объясняя причин, и коллеги, даже по нашей просьбе, не могут задать вопрос о причинах, почему нас не допускают. Замалчивается очень важная тема. Для Крыма это экология. Когда разворачивается русло века, когда идет расконсервация скважин. Раньше в Крыму это было невозможно без общественного обсуждения экспертизы и публикации оценки воздействия на окружающую среду. Сейчас это возможно, и в прессе эта тема практически не поднимается. Если мы когда-то читали все 1984 год, если да, мы читали Замятину, и никогда не думали, что это может повториться, да, и можем жить в это время, то мы попали сейчас практически туда. Потому что Я не знаю даже, как это называть. Это, мы общались с российскими правозащитниками, мы общаемся с Крымской полевой миссией по правам человека, которым сейчас фактически приходится создавать гражданское общество в Крыму с нуля, потому что очень много общественных активистов выехали. И люди, которые входят в Совет по правам человека при президенте Российской Федерации, они говорят, что то, что сейчас происходит в Крыму, это, в принципе, наверное, невозможно, чтобы это происходило. Российской Федерации. То, что происходит в Крыму, это сейчас происходит в Крыму, поэтому э, Крым а, можно назвать даже даже не путинским. А сегодня Крым Аксеновским. Это абсолютно все а, правовая зона, а, где а, то, что происходит, это можно назвать неким чудовищным социальным экспериментом. Потому что а, журналистское сообщество, как оказалось, сейчас в Крыму фактически нет солидарного, а, свободы слова нет. А, по, а, в эфире телекомпании Крым программа, которая называется «Информационная война», ведущий которой рассказывает своим зрителям, что украинские каналы сейчас намеренно работают на очернение Крыма. И если кто-то заметит, допустим, на рынке журналиста, который берет интервью людей о повышении цен, и изменении качества жизни, он призывает вмешиваться. И уж поверьте, аудитория это слушает. И она выполняет ну, такие указания.